На Lada Vesta примерно до 2019 года устанавливали стабилизатор поперечной устойчивости, который начинал скрипеть. Причем на некоторых машинах он начинал скрипеть в первый месяц эксплуатации. Так вот, чтобы избавиться от скрипа, а этот скрип, кстати, менял свой характер в зависимости от погодных условий, чтобы его устранить, нужно поменять втулки. Оригинал $6. Хорошо подходят, вот лучше всего для этого стабилизатора подходят втулки от Toyota Avensis, а также есть неоригинальные втулки.